Наталья Майдавик, единство навсегда. Ушли в историю года, цари менялись и народы, но время смутное, невзгоды, Русь не забудет никогда. Победы вписана строка, и славы стих былых героев, поверх народов, врагов, изгоев, обрел свободу навсегда. И поднимались Русь с колен, в руках с иконой перед битвой, благословенная молитвой под звон грядущих перемен. Деревни, села, города, с поклоном русскому народу сегодня празднуют свободу и день единства навсегда.